С вами снова я, Мирас Ибраимов. Мы говорим о ресторанном деле и сейчас поговорим о форматах обслуживания. Традиционно, когда речь заходит о ресторанах, в нашем понимании это, скорее всего, вот ресторан, куда человек приходит и заказ берет официант и приносит блюдо, забирает и консультирует, если это действительно хороший ресторан. Но на сегодняшний день форматов существует огромная куча. Есть барное обслуживание, есть формат фастфуда, есть формат столовой, да, где человек сам с подносом там ходит по разным станциям. Есть, конечно же, традиционные рестораны. Но на сегодняшний день я хочу обратить огромное внимание людей на формат fast casual. Что такое формат fast casual? Он уже в Казахстане есть, но в мире он пользуется большей популярностью. Причина, почему вообще возник формат fast casual, это потому что на Западе очень трудно уволить сотрудников. Вот, например, если вы открыли в Италии, в Германии, да где угодно ресторан, и вы нанимаете официанта, то, скорее всего, это большая зарплата, и, скорее всего, вам трудно будет уволить. И людей там очень сильно ценят. То есть это не как у нас там разменный материал, который можно просто уволить, и можно сделать как бы огромный штат. Во-вторых, относительно как бы цен, зарплаты на Западе, конечно, намного выше, чем где-либо. Поэтому на сегодняшний день есть такой формат, когда гости сами производят заказ на кассе, и там с помощью бипера или с помощью там циферблата или микрофона подзывается гость, и гости сами могут забирать свой заказ. Это экономит во многих отношениях, но самое главное, улучшает качество. Например, если в стандартном ресторане у вас 3 точки контакта гости с вашим заведением, это при встрече хостес встречает, это одна точка контакта. Хостес должен быть очень хорошим, вежливым и натренированным. Вторая точка контакта — это гардероб. Тоже должен быть достаточно качественный человек. И там третья точка — это официант. И получается у вас уже, ну то есть если хостес со своими сменщиками, да, в нашем случае это 3 человека, гардеробщица это 2 человека и 8 официантов, то есть вы представьте, что у вас 13 лишних сотрудников в зале. И все из них должны быть очень высококвалифицированы, заинтересованы, в хорошем настроении. И это как бы иногда бывает очень трудно промониторить. Поэтому формат fast casual тем хорош, что человек делает заказ на кассе или на баре и потом вызывается, когда блюдо готово. В зале убирают либо сами же кассиры в свободное время, либо специальные сотрудники, раннеры, задачу которых не входит там объяснять про аллергены, консультировать людей, там обслуживать, а их задача просто убирать зал и убирать столы. То есть в плане зарплатной ведомости вы делаете огромную экономию. Также очень многие люди ценят постоянство. Постоянство является более важным качеством в ресторане, чем какой-то изыск. То есть представьте, как часто вам нужен тайский ресторан. Скорее всего, когда вы едете в Таиланд, вы каждый день хотите есть тайскую еду, потому что вы находитесь в Таиланде, и что есть в Таиланде, кроме как тайская еда. Но правда такова, что если вы находитесь в Казахстане, скорее всего, вы тайскую еду будете кушать раз в месяц, но если вы большой фанат, 2 раза в месяц. Поэтому чем ультраизыск какой-то высокой французской кухни или экзотичности там тайской и перуанской кухни, скорее всего, чаще вы захотите что-то более постоянно качественное. Почему существует Макдональдс? Не потому, что там вкусно, потому что люди, знают, сколько примерно стоит блюдо, знают примерно, насколько оно невкусным там будет, но оно будет постоянного качества, знают примерно, где находится ближайший, и поэтому как бы бизнес-модель работает. Условно говоря, это, конечно, не официальная статистика, это я только что придумал, в 9 случаях из 10 люди выбирают постоянство, нежели чем какой-то изыск. Поэтому постоянство в ресторане очень важно. Поэтому для того, чтобы наилучшим образом поддерживать постоянство, я очень советую обратить внимание на формат fast casual. Люди очень экономят свое время, особенно во время обеда. Поэтому чем ждать долго официанта, в иных случаях, даже чаще, человек выберет то место, где человек знает, за какое время его обслуживают. И чаще всего форматы ресторанов fast casual обслуживают людей быстрее, чем стандартные рестораны.
Спасибо большое. Надеюсь, вам понравился урок о форматах ресторана.